Давайте, ребята, поприветствуем нашего спортсмена из Москвы. Пашка, у тебя 30 секунд по рассказку. 30 секунд по рассказку, 3 минуты за счета фристайла. Как и в прошлом году выступал на F4A, а в этом году уже приехал на 636 КМ. Опять же, да, 636 КМ. Это прям путь на тренинге. выступать Гриха Так сказать, Москва пошла в бой. Ну что, уважаемые судьи, готовы? Абсолютно судьи готовы. Маха, поехали. Три минуты за счетом. Павел Чепаров, Москва. Костеньки, приветствую зрителей. Напомню, что Костик это когда спортсмен выжимает сцепление и на том колесе в полнейшем балансе при выступ сцепления, то есть отличным мотором. Довольно сложный элемент. по которому довольно агрессивно Кадет нравится это, когда спортсмены катят агрессивно. Есть на что посмотреть. И интрига. Райфлуи. Калинка. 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 <свечный> Банни почти на хорошем уровне. Вот посмотрите, давайте только на генники, да? Но еще на 636-й А тем временем наши организаторы подсказывают мне, что на приехал наш гость почти забрался, Паха, хорош! Е -е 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 -е! нормальный зеленый друг Павел Чапоров, Москва, ребята, давайте Пашку поддержим. Посмотрите, что творит у нас парень. Пашка, еще удивит. Разборка. Разборка в круги. Давай, контроль, контроль его. Хорош. Э -э -э, давайте поддержим парня. Нормального стиля подарим. Как его еще называют? Американский смешалки Извиняется перед публикой, извиняется перед зрителями Где мы ножиком зайдем? Какой вежливый, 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 да? Какой вежливый парень! Ральф Луи, давай, Паша, мочи Время, Паша, три минуты вышло Все остальное вне зачет.